Ну что, доктор, что с моей доченькой? Подождите, осмотр еще не закончен. Померим давление и послушаем ее легкие. Теперь мне все ясно. И что же, доктор? Абсолютно ничего серьезного. А кашель будем лечить сладким сиропом. Вот вам бутылочка, заберите ее с собой. Будете давать малышке 2 раза в день по 5 капель. Спасибо большое, доктор. Тогда мы поехали домой. Вот мы и дома, моя дорогая. Давай-ка свою сосочку выпьем сироп от кашля. Накапаем в этот